Добрый день, мои хорошие! Спасибо, что вы на канале Нахвалю. Сегодня будем готовить настой от простудных заболеваний, от хронического кашля, от хронического бронхита. Вот такой настой прекрасный. По многочисленным просьбам моих подписчиков. Я покупаю цветки липы, и когда мне нужно, когда я простыну или заболею гриппом, всегда завариваю липу. Цветки липы используют как патагонное и жаропонижающее средство при простудных заболеваниях. Есть еще, смотрите, листья. Листья тоже можно использовать липы как болеутоляющее, мягчительное и противовоспалительное при ожогах, язвах и молочнице. При гриппе и кашле, насморке и бронхите, болях в животе и кишечных коликах, головных болях и заболеваниях почек очень полезно выпить на ночь 1-2 стакана горячего настоя липы. Можно липу нарезать и положить 2 ложки в эту баночку. Но я уже не нарезаю, мне это очень удобно вот таким образом. Приблизительно это будет вот 1 столовая ложка. Вот 1 раз и 2 раз беру. Мне так удобно. Вот, пользуюсь вот таким образом. Ну и все. Это будет 2 столовые ложки приблизительно. И заправлю кипяченой водой. Вот так. Надо закрыть, укутать полотенцем любым, что у вас под руками есть. И пусть настоится где-то 10-15 минут. Прошло 15 минут. Давайте посмотрим, как он у нас заварился. Смотрите, как прекрасно заварился. Желтый цвет. Видите, еще парит, но ничего. На ночь, особенно в горячем виде, если пить, очень будет полезно избавиться от этих простудных заболеваний. Можно пить даже и в течение дня. Но так как она жаропонижающая и патагонная, поэтому полезно, когда вы простыли, именно в постели выпейте. И еще очень полезно добавить еще липовый мед, и вы справитесь прекрасно с этими простудными заболеваниями. Если вы сильно простыли и вы чувствуете себя плохо, можно выпить 2 чашки чая и укутаться, пропотеть, и на следующий день вы прекрасно будете себя чувствовать. Этот настой поможет справиться с хроническим бронхитом, с хроническими кашлями. Поэтому пейте и выздоравливайте. Обязательно вы посмотрите под видео, какими средствами я пользуюсь и лечусь. И вся моя семья лечится от этих простудных заболеваний. На этом я буду прощаться с вами. Будьте здоровы, мои хорошие. И до новых встреч на канале Нахвалю. До свидания.